Всем привет! Сегодня 14 февраля. У нас такой ветрище дует тут прям вообще. Меня машину качает. Я сейчас прогреваю машину. Она прям качается. Сегодня штормовое, опять снова повторно. Какой-то ветер такой прям нехороший дует. Он эту железку там. Что поднимает все. Машина вся качается от ветра. Хочу ее потом перегнать, маленько чуть подальше поставить. Не знаю, куда ее убрать. Вот. Может, сюда поставлю. На ту сторону вообще никак. Там, потому что видите, какие эти укатали булдыжники. Тут же не счищает ничего здесь управляющие эти нашей компании. Они даже трактор нанимать здесь вот и все это убирать. Никто ничего не делает. Дворник лопатами поскребет маленько возле подъезда, и все, это максимум, что делается. Ну, сегодня вот он отдалбливал лед там. Погода. Плохая погода. Прогреваю машину. Потом там морозы придут к нам. Вот. Все позамерзло, лужи. Что-то снег, метель. Погодка. Ночь сегодня машину не грела. Ну, мороза сегодня не было так таковой. Завелась легко машина. Люди ходят. Качается машина у меня прямо здесь. Ветер 32 передают сегодня. Аж воет все. Ветерочек. Люди жалуются, что стучит там еще на крыше. Ну, там 4-й этаж жалуются. Они тут подъезжали, что-то там прикрепляли маленько. Не знаю, может, не до конца что закрепили от управляющей компании, в котором я сажусь. Вот. После моей жалобы вот эти вот закрепили, они вот эти вот окна, два в окна. Вот пальцем показываю, потому что больше никак. Ну, сейчас они, ну, прикреплены. Хоть ветром, хоть не оторвет, надеюсь. На ангарные эти болты. Как просили после собрания вот этих всех, когда подписали, всех соседей, заявление, он их закрепил. Подъехала к почте. Ну, забрала, тут мне пришло кое-что. Смотрите, какой прям ветер такой, прям вообще снег. Буранит все. Все задувает, буранит. На улице погода не особо хорошая. Вот, все, поеду домой. Все, приехала, поставила чуть-чуть маленько подальше машину. Хоть не так ветром ее здесь колышет. Машинка маленькая, качает прям ее сильно. Ветер такой прям ураганный. Что творится? Ветрище. Немножко все равно подкачивает. Ну, если кто-то рядом станет, то так уже порыва такого не будет. Что тут на улице-то как? Не шикарно. Погода поменялась резко. Там ребенок идти не может, даже бедный. Я тоже сейчас так же пойду, как и ребенок. Идти вообще невозможно. И скользко. Ветром прям тебя сносит с ног.
А снизу-то лед голимый. Вот бедный ребенок идет. Закрылась там. Ноги-то скользят. Сейчас так же и я потепаю. Вот. Идти-то тяжело. Таким ветрищей. Такая погода в Алтайском крае. Ветер штормовое. До 32. С порывами. Снег, метель.